Спасибо, деду, за победу. Спасибо, деду, за победу. Спасибо, деду, за победу. Этот вот на люди, и чего мы здесь родились, это и наша семья. И, и чего ты, блин, будешь мне блин, тут указывать, куда мне ехать? Жизнь не пройдет. Жизнь не пройдет! Жизнь не пройдет! Бомбера, герой Украины! Которые кричали, да. блин, жесткое а ножи! Учат, То кричат". То кричат". То кричат". на гилянку! кому на на кому на на Не знаете, кто такой Москаль... И, И мы Лоя. будем до конца стоять. Страшно его. Ваши У нас там доборы. живут данного мероприятия отсутствует. Значит, пожалуйста, в течение пяти минут вы сворачиваете плакаты и вы уходите сюда уходите. Можете здесь... Нет, будете мирно собираться, но плакаты, пожалуйста, сверните. Я еще раз повторяю. Я еще раз вам повторяю. У вас отсутствует заявка на проведение митинга. Собраться вы можете на площади, но, пожалуйста, заявка. Кто живет в нашей области?

Мы писали заявку, мы писали, не Придете по закону, придете по В Украине читайте законы Украины, понятно вам? А что ж вы сделали с Я еще раз вам говорю, вы, вы живете на Украине, читайте законы а Украины. Украину. хорошо Украину, 9 мая! Да, Али туда! Спокойно. Чемодан вокзал Россия! Вперёд. Вот Отберу! Чемодан! Я знаю! Да, я знаю! Я знаю! Я знаю! Я знаю! Я знаю! Не мне, будете указывать, да. куда мне Я знаю! Чечню. Чечню. Я знаю! Вот да, я да. миллионов России мы вам купим. И поедете там туда. А вы мне дадите там жилье? Нет, так Россия будет. Меня все вашу такой ну, вот. Ну что я могу сказать, Глеб, ну что я делаю? Но он нейтральный, он меня не оскорбляет. А дочь Бендеров. Вы не за да. Россию. А дочь Бендеров. Вот как мне хочешь, чтобы я, я… я не делала? Бандер в который жил богатый человек. Он очень, кстати, богатый. Бандера? Бандера был да. бедный. Не надо. Он сидел в Кулстабара. Не, не, не надо. Не надо. не Верку то слава. Милиция с народом. Что вы еще хотели снять? <с> Что еще вам крикнуть? <связываюсь> Законы нам нужен закон и порядок. Но закон не хунты, и порядок не хунты, и порядок не Майдана. Нам нужен закон и порядок. Правильный закон. Конституционный нам нужен закон. Вот это снимите. И для этого нужно слышать народ и провести референдум. Кто за, кто против. Разберемся. За Референдум! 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 мир и за дружбу. Ну, ну, дружить надо мир, да? Да. Да. А С автоматом в гости не хочется да. Если а, вам пришли, домой. Да. Если... Да. У нас есть да. родня, да. которая да. живет да. в Крым, Саша. мужем 55 да. на пенсию. Да. ну что, Саша? Ну, Саша, ну, ну, ну что, говорит? Ну что, Саша, да. ну, ты в Да, вы мне будете указать, куда мне ехать жить. Вот, может, вы туда уедете, да. на, а. на западную, Я а здесь не живу, не я буду здесь не жить. И буду смотреть смотрят те, те каналы, которые я да хочу Почему смотреть. Да, почему вы такой агрессивный? А вы что у меня туда? выгоняете? Женщина, женщина, слышите, женщина. А вы... Сьогодні наби дуже молодь в обличчі футбольних фанатів простих херсонців, зібралася на цьому місці, щоб не допустити ніяких маршів по російського характеру і заборонити взагалі ці марші на українській землі на херсонській землі. Ничего с ними не, не, не надо делать, перевоспитывать их не, не, нет смысла. Э, может просто своим примером, своим, своим, показывать им свою гражданскую позицию и давать им понять, что Украина это Украина и никакая здесь Россия не должна быть. Пожалуйста, много ли у нас персоне православно настроенных людей? Ну, Нет, ну я сам являюсь непосредственно сторонником за единую целостную Украину из первых э, на Майдан поэтому очень мало. Если обратили внимание, несколько было коммунистов, которые Самоли, депутат бывший, выводила и свозила, будем, в А если посмотреть, люди, которые выходят к обл. администрации, чтобы защитить, это люди, которые от чистого сердца выходят сами, защищают, и они понимают, что Украина это единая, и никакое здесь пророссийское у нас не пройдет, потому что это ну, Украина, это наша родина, и мы ее будем защищать защищайте любыми путями, способами и так далее. Рабы! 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 Это Украина! Валите свою Россию, чтобы вас здесь больше не было! Это вам здесь не Луганск! Магадан идите! Валите в Магадан свой!